Всем привет! Вы на канале Дмитрий Голланд. Канал о жизни в Нидерландах, Европе, а также путешествиях по всему миру. В этом видео я расскажу о 10 наиболее интересных нидерландских фильмов. Начну с интересного факта. 8 фильмов из Нидерландов были номинированы на премию «Оскар», и лишь 3 получили премию «Оскар». Если вы досмотрите это видео до конца, то узнаете эти фильмы. 10 место. Фильм «Новая земля», 2011 год. В уже далеком 16 столетии знаменитые и совершенно неизвестные путешественники открывали новые земли и страны по всей территории нашей планеты. Вот о такой вот личности пойдет речь в фильме «Новая земля». На протяжении 1594-1597 года знаменитый голландец Вильям Баренц совершил 3 удачные экспедиции в Арктику. Цель этих отважных путешествий заключалась в поиске нового торгового пути для перевозки азиатских товаров в старушку Европу. Но до Тихого океана Баренц не доплыл, зато открыл новый архипелаг. К сожалению, трагично для него закончилась последняя попытка достичь Азии. Его корабль застрял во льдах, и отважный мореплаватель вместе с большей частью команды не пережили арктическую зиму. Но о тех лишениях, которым подвергались путешественники, мы можем узнать благодаря дневнику одного из членов экипажа – Херрита де Фейера. Именно на этих записях основаны все сведения о открытом архипелаге и необычных путешествиях Баренца. Интересные факты об этом фильме. Так, например, одну из главных женских ролей играет знаменитая нидерландская супермодель, знакомая вам по рекламе L'Oréal, Дарлцин Круз. Также в фильме играет знаменитый голландский профессиональный кикбоксер и боец ММА Сэм Шилл. 4-кратный чемпион мирового гран-при по К1, первый боец в истории К1, выигравший 4 чемпионата 3 раза подряд. Неоднократный чемпионат мира Европы по карате. Также снимался в эпизодической роли в фильме «Перевозчик 3». Фильм «Новая земля» – первый нидерландский фильм, снятый в формате Дриф-Дэн. А мы переходим к 9 месту. Поехали! 9 место. «De Anslag» – «Нападение». Фильм 1986 года. Действие фильма происходит в последние дни войны в Голландии, которая до сих пор оккупирована фашистами. Жители дома одного небольшого провинциального городка обнаруживают на крыльце убитого местного жителя, который сотрудничал с немцами. Опасаясь расправы нацистов за смерть их информатора, они перетаскивают тело к соседнему дому. Очень добрые соседи. Вскоре фашисты жестоко убивают всех его жильцов, директора гимназии и его семейства. Удается лишь выжить 12-летнему Антону, который через всю свою жизнь проносит горечь этой ужасной трагедии. Даже сделав успешную карьеру и счастливо женившись, он не может найти покоя и утешения. События той роковой ночи постоянно напоминают о себе. Интересные факты об этом фильме такие, что фильм поставлен по знаменитому голландскому писателю Гарри Мулишу. Также фильм получил Оскар как лучший фильм на иностранном языке, и еще он получил Золотой глобус. Причем, на мой взгляд, заслуженно. На 8 место я поставил фильм «Антония», 1985 год. Этот фильм, как и предыдущий, получил золотую статуэтку Оскара. Почувствовав, что умирает, Антония, владелица фермы в Голландии, собирает близких и вспоминает свою нелегкую жизнь. Рассказ начинается после Второй мировой войны, когда героиня возвращается в родные края вместе с дочерью Даниэлой к умирающей матери. Постепенно к ней тянется все самое лучшее, что есть в этом далеком от пасторальной идиллии уголке. Ее светлая, почти божественная сила ломает вековой уклад косности, жестокости и скотства, образуя живой источник, из которого пьют те, кому суждено быть спасенными. Итак, переходим к 7 месту. На 7 месте я поставил фильм «De Tweeling» 2002 года «Сестры-близнецы». После смерти родителей 2 сестренки разлучены. Лота растет в Нидерландах, а Анна в Берлине. 2 совершенно разных мира. На исходе Второй мировой войны они отыскивают друг друга, что приносит лишь абсолютное разочарование. Анна выходит за офицера СС Мартина, погибающего затем в боях, а Дэвид, жених Лоты, еврей, замученный в концлагере.
50 лет спустя престарелые Анна и Лота сталкиваются случайно на курорте. Возможно ли воссоединение сестер? Вы увидите, посмотрев этот замечательный художественный фильм. 6 место. Спорлос. Исчезновение. 1988 год. Двое влюбленных, Рекс и Саския, едут из Амстердама во французскую провинцию, чтобы вместе провести отпуск. На одной из заправочных станций Саския решает забежать в магазин за напитками и бесследно исчезает среди бела дня. Проходит 3 года, и Рекс, у которого к тому времени появилась новая влюбленная, вдруг решает возобновить поиски Саскии. Он расклеивает плакаты вместе исчезновения девушки и однажды получает загадочное письмо. Что было дальше, вы увидите, посмотрев этот фильм. Переходим к 5 месту. Открывает пятерку фильм 1985 года «Вилшхут. Убежище». Два бандита, скрываясь от преследования с дипломатом похищенных денег, захватывают в заложники обитателей уединенной фермы, супружескую пару, их сына и приемную дочь с маленьким ребенком. Один из бандитов ранен, к тому же им требуется срочный ремонт автомобиля. Помимо всего, в окрестностях происходят военные учения, дороги перекрыты и уехать нет никакой возможности. Нервное состояние преступников и заложников провоцирует тех и других на непродуманные проступки. А тут еще полицейский из ближайшего села начинает подозревать, что на ферме не все так ладно. 4 место. The Heineken Entführung. Похищение Хайникена. Фильм 2011 года. Сюжет. Картина основана на реальных фактах. В ноябре 1983 года амстердамским уголовникам удалось похитить самого известного богача Голландии Альфреда Генри по кличке Фредди Хайникена. Он пробыл в заточении в 20 дней, после чего был освобожден благодаря профессионализму местной полиции. Идея похитить именно Хайникена возникла у самого молодого и еще не участвовавшего в преступлениях парня. Живший в бедном районе города, он ненавидел богача за то, что тот уволил его отца. Смелый и рискованный план сработал. Через 3 недели похитители получают 35 миллионов гульденов. По нынешнему курсу это 16 миллионов евро. Но еще даже не освободив заложников, они понимают, что где-то они прокололись. По мотивам похищения Фредди Хайникена было снято 2 фильма. Первый фильм «Похищение Хайникена», в главной роли Рутгер Хауэр. И второй фильм вышел в Америке «Похищение Фредди Хайникена». Вышел в феврале 2015 года. Главную роль сыграл Энтони Хопкинс. Теперь переходим к тройке самых интересных голландских фильмов. На 3 месте расположился фильм «Флодер» 1986 года, если по-русски «Странная семейка Флодер». История похождения семейки Флодер, лишившая покоя небольшой голландский городок. Мамаша Флодер вместе с домочадцами переполошила весь добропорядочный район, в который ее в порядке эксперимента переселили городские власти. Им даже оплачивали виллу с бассейном. То старший сын заводит шашни с соседской женой, то дочь соблазняет хозяина автосалона, то другой сын устраивает беспорядки в теннисном клубе. Складывается впечатление, что развитой социализм в этой стране уже построен. Но вот Шариковых не переделать. Они хамами остаются в любой обстановке. Будет ли опыт успешным? Смогут ли флодеры превратиться в добропорядочных граждан? Это вы узнаете сами. Фильм был одной из самых кассовых постановок Голландии. Ура! На 2 место я поставил фильм 1977 года «Солдат фон Оранье» «Оранжевый солдат». Фильмы на военную тематику очень популярны в Нидерландах, но все же они не так трогают за душу, как фильмы, снятые в Советском Союзе. Сюжет фильма. Для компании друзей студентов из престижного Лайденского университета будущее кажется безоблачным. Но Вторая мировая война и немецкая оккупация жестоко ломают их судьбы. Жак продолжает спокойно учиться, Алекс вступает в войска СС, Робби сотрудничает с гестапо, а Эрик и его лучший друг Гюс становятся бойцами сопротивления. По приказу голландской королевы и правительства в изгнании они создают подпольную диверсионную сеть, которая должна подготовить высадку союзных войск.
В фильме снялся Рутгер Хауэр, звезда голландского и американского кинематографа, а режиссером был другой знаменитый голландец Паул Верховен, известный многим по фильму «Основной инстинкт». Вот и подошло время назвать, какой же фильм я поставил на первое место. Однажды голландский скульптор Эрик встречает молодую Ольгу и сразу влюбляется. Очень скоро главный герой играет свадьбу, несмотря на недовольство матери Ольги, строптивой женщины, которая считает, что Эрик слишком богемен и не сможет стать хорошим мужем для ее дочери. Она оказывается права, и вскоре излишняя ревность молодого супруга приводит к разводу. Вот только после развода, несмотря на популярность у девушек, Эрик никак не может забыть Ольгу. А спустя некоторое время бывшие супруги вновь встречаются, но встреча омрачается неприятными обстоятельствами. Все это о фильме «Турецкие сладости» 1973 года. И одна из первых ролей в кино – роль молодого и очень-очень талантливого голландско-американского актера Рутгера Хауэра и великолепной Моники ван ден Вен, где режиссером был Паул Верховен. Вы также можете поделиться своим мнением о том или другом фильме голландских кинематографистов в комментариях, добавить свой любимый или понравившийся фильм. А я на этом заканчиваю. Если понравилось видео, ставите лайк, подписывайтесь на канал. С вами был Дмитрий. Всем пока!